Всем привет! Очень рада, что вы заглянули на мой канал и смотрите это видео. Сегодня мы с вами будем делать камин. Очень давно я хотела его сделать, и вот наступило то время. Итак, сейчас я вам покажу, что же мне для него понадобится. Я думала, из чего сделать, в итоге придумала. Буду импровизировать. Что в итоге получится, смотрите дальше. Камин я решила делать из коробок картонных. Покупала их в Leroy Merlin. Также у меня пенопласт, большой лист. Одну штуку взяла. Взяла потолочные плитки. Здесь у меня монтаж клей, малярный скотч и краска. Также еще нужна будет кисточка, потом ее принесу, когда уже буду к финишной прямой выходить. Давайте будем с вами вместе собирать и смотреть, что же в итоге получится. Коробок мне понадобилось 5 штук. Размер их 40 на 30 и на 20. Будет мне небольшой камин. Далее необходимо их собрать все при помощи малярного скотча и монтажного клея. Вот таким образом получилось. Приклеили две части камина к одной большой коробке. И сейчас будем дальше делать. Муж придумал классное устройство для того, чтобы быстро нарезать кирпичики. Они у нас будут шириной по 6,5 сантиметров. С одной и с другой стороны прикрутил шурупчики. И таким образом сейчас мы быстро все это нарежем. И дальше будем собирать камин. Все легко и быстро. Мальчишки на заднем фоне у меня там пыхтят. Сейчас я буду окрашивать камин белой акриловой краской при помощи валика. Посмотрим, что из этого получится. Надеюсь, что будет красиво. Вот такая вот у меня краска, самая простая. И будем сейчас создавать красоту. Уже приступила к обклейке кирпичиками. Они у нас разной формы. Вот такие. Где-нибудь здесь, либо здесь напишу, сколько чего мне понадобилось. Сейчас буду потихонечку обклеивать их и потом в итоге покажу, какой результат. Вот такой промежуточный этап получается. Сейчас мы будем делать вот здесь вот кирпичики. И дальше потом вот эту вот часть доделывать. И будет красота. Вот так вот получается. Теперь осталось заклеить вот эту вот большую часть и по бокам.
одинаковые. Все. Камин я покрасила белой акриловой краской сверху. И осталось только сделать заднюю стенку, крышку, низ и по бокам доклеить кирпичики. И все будет готово. Ура, ура! Такой камин получается. Я его немножко замаскировала, если можно так назвать. Сделала такие небольшие волны при помощи краски. И он смотрится не ровными пластинками, а немножко фактурно. Вот. Осталось сделать заднюю крышку и верхнюю крышку. И низ. И все, камин будет готов. Вот такой камин у меня получился. Очень-очень красиво все смотрится. Красота. Сюда еще можно положить поленья, либо свечки поставить. Тоже будет очень-очень красиво.